Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Боже, Цар наш Великий, благословляємо Тебе, Боже. Ми так хочемо, щоб Твоя сила вона являлась в наших життях, в наших серцях, в наших служіннях, в праці, у взаємовідносинах, Боже, нам так нужна Твоя сила і благодать. Бо без Тебе ці зміни вони неможливі. І ми просимо Тебе, Дух Святий. Боже, пусть це слово, воно буде живе і дійсне, яке змінить наші відносини, яке дасть початок новому Бог мой. Ми просимо благослови на святом во ім'я Ісуса. Дай нам сили, дай нам сили і мудрості відкрити себе для цього слова і благослови, мой Біг. Любимо тебе, Господь, і благословляємо. Алілюя. Давайте Вас дамо славу. Рад вас вітати, народ Божий. Сідайте, будь ласка. Хочу і привітати вас з Новим роком. Перше слово вже в новому році, неділя. Дякую Господу, дякую пастору, що він дозволив почати це. Це для мене дуже, дуже велика честь. І хочу одразу привітати нових людей. Хай Господь вас благословить. Ми раді, що ви приходите, відкликаєтесь. Це для нас дуже цінно. І у нас було свято Різдва, і пастора виходили привітати свою церкву, і вийшов пастор Володимир, це пастор Черкас. Коли він давав послання вітання церкві, він сказав такі слова: вони мене дуже торкнулись. буду на одесскую переходить, потому что там уже трошки тяжко. Он говорил о том, что нам нужно вкладывать в отношения, нам нужно в это инвестировать. Я начал об этом размышлять, что насколько важно действительно сегодня иметь правильные взаимоотношения, и что вообще это такое? Что такое отношения? Что такое э, инвестиции? Это реально колоссальный вклад. Это не происходит там в минуту, в секунду, в какой-то час. Это происходит на протяжении длительного периода этапа, чтобы у тебя произошло какое-то накопление, чтобы у тебя получился какой-то вклад в любой сфере. Во все надо вкладывать. Но я сегодня хочу говорить конкретно о вложении, об инвестициях, во взаимоотношениях. И сегодня столько книг написано, то как надо правильно строить отношения в работе, в семье, между друг другом. Столько в психологии, столько всего. Но я хочу сегодня говорить о вкладе, о том вкладе, который говорит Слово Божье, о вкладе в церковь. Я верю, что те взаимоотношения, которые построены на любви, которые построены на Слове Божьем, на истине, это тот фундамент, который никогда не рухнет. И это истинное и верное Слово. И первое, о чем я хочу поговорить, это Евангелие от Матфея, 7 глава, с 12 стиха. Там написаны такие слова. «Поэтому во всем поступайте с людьми так, как вы хотите, чтобы они поступали с вами. И в этом суть всего, что написано в законе и в книгах пророков. Я задумался вообще, что у нас такое, что такое отношение. И первое, что отношения – это продолжительный процесс общения. Это эмоционально-волевая установка личности на что-либо, то есть выражение ее позиции. И чтобы правильно построить нам отношения сегодня, нам важно занять правильную позицию. Нам важно научиться поступать по-новому, дорогие мои. Это очень важно. Знаете, есть хорошая поговорка в народе. Судят по одежке, а провожают по уму. И я, знаете, готовился к проповеди, молился, размышлял. Вспоминал, какой я пришел к Господу до покаяния. И насколько Господь произвел работу сегодня с моим сердцем и проводит дальше и будет проводить, потому что это постоянный процесс. Чтобы нам достигать какого-то результата, нам очень важно пребывать в этом постоянно. Не зря и слово Божье учит нас этому: пребывай день и ночь в слове, то есть обновляйся постоянно, изучай его, вникай в себя. Это действительно очень важно. И я помню уже вот попадались такие ребята, с которыми радикально было очень трудно находить общий язык, потому что всю свою жизнь у меня были определенные какие-то свои убеждения, были какие-то определенные принципы, свои амбиции, свой тот сформированный характер, которому я учился в мире. И отучаться, ломать это было, работать со своим характером, позволить Богу произвести эту работу, это было очень трудновато. Помню уже, так уже одежда вроде нормальная, что-то уже даже и не в секонд-хенде покупаешь, и какие-то кроссовочки классные. А заглядывая в, церкви, э, заглядывая в свое сердце, стоя на коленях, молясь об этом, Господь напоминал и понимал, что внутри я еще вот тот вот Вадим, тот еще веткий человек, еще тот хулиган, который до сих пор с этими порванными кроссовками и с этой одеждой со старой. И слава Богу, что Дух Святой напоминал это, что Он не давал забывать и производить дальше эту работу. И тяжелее всего это было научиться не превозносить себя. То есть, когда тебе даются определенные возможности уже, ты понимаешь, что э, на тебя смотрят люди, э, ты понимаешь, что ты сегодня являешься примером, и это нелегко всегда, это очень трудно было обуздывать себя, э, где-то смиряться, где-то прикручивать вот эти вот, промолчать, но я понимал, что это ради того, чтобы мы видели множество спасенных людей, Откровение нашей церкви, это для нас важен каждый. Спасать взятых на смерть. И я понимаю, почему я сегодня это послание даю. Я верю, этот Дух Святой побуждал. Я размышляю о этом э, не один месяц даже. Потому что то сегодня... Э, как я говорю, то сегодня, какой я пример показываю, то сегодня, э, что я э, транслирую в церкви, в нашей церкви, это очень важно, дорогие мои. То, как я говорю и общаюсь, это очень важно. И э, большинство моих друзей, они смотрели на мой пример. Я помню, э, на центре сижу и звонит мама, говорит Вадим, тут Володя пришел, э, просит помощи. Но буквально месяц назад... Этот парень, я приезжал домой, заходил к родителям. Я не особо сильно проповедовал, но он видел мой пример, он видел, что я другой. Сначала он смеялся, улыбался, потом он спрашивал, что ты действительно это самое меня же, действительно уверовал. Я говорю, да. И все, что он видел, это мой пример. Не то, что я наигранный, не то, что я сегодня один, завтра другой. Это было постоянно. И каждый раз, когда он меня видел он видел одну и ту же позицию, что я светлый, я постоянно нормально одетый, чистенький, я не говорю там за какие-то дорогие вещи, я другой. И этот пример, он касался ребят, касался моих друзей. И это настолько приятно, друзья, когда ты понимаешь, что Господь, Он реально может воскресить тех, кто взятый насмерть. Казалось бы, что люди, которые безнадежные. И я не знаю, наверное, больше нету больше радости, чем видеть спасенных, спасенных ребят возле себя. Тех, которым, ну, казалось бы, что вроде бы и помочь некому. И я, знаете, сколько, больше восьми лет я уже работаю с людьми, которые связаны с трудными обстоятельствами, у которых очень много своих убеждений и твердыней. Но все начинается дорогие мои с мышления. Лерин тоже давал это послание Я понимаю, что нам важно научиться общаться, думать, двигаться, действовать совсем по-другому. Сегодня действительно тот же интернет, ты во всем пишешь, ты пишешь о своего мышления, ты звонишь по телефону, ты говоришь совсем, ну, это то зависит, как ты будешь подавать этот посыл, как ты будешь говорить, она очень будет отражаться. Либо ты говоришь, как до сих пор этот хулиган, либо действительно человек слышит, и ему приятно. Он говорит, послушай, мне сегодня звонил парень, мне так понравилось, как он общался со мной. Он был такой вежливый, радостный. И мое сердце, оно затронуло, оно загорелось. Я хочу прийти в церковь. Я хочу узнать... Кто такой Иисус Христос? Он свидетельствовал и говорил о себе. Неужели действительно? Я хочу познакомиться с этим, дорогие мои. И нам очень важно действительно этому учиться, обновляться. И, и я, знаете, столько видел ребят, которые, у которых это не получалось. Почему? Потому что сколько бы ты ни был уже и не проходил времени, если твое мышление, оно постоянно остается старым, у тебя да ничего не происходит. Ты остаешься такой же старый. Ты также ходишь в церковь, посещаешь собрания, ходишь на молитвы, но твое мышление, твое сердце, оно остается тем же старым, тем же хулиганом, который был. И нам сегодня так важно понять задуматься об этом и не позволять никаким обстоятельствам, никаким силам и никаким действиям воровать вот это новое, то, что сегодня Господь нам приготовил. И апостол Павел, он дает сильнейшее, мощное послание церкви об этом обновлении, об обновлении мышления. Это, ну, э, другими словами, это трансформация. Я вот задумался, что происходит, что делает трансформатор. Он преобразовывает с одного в другое. Вот так и нам важно, дорогие мои, с этого ветхого человека обновиться в новое, преобразоваться, преобразоваться полностью, абсолютно. Ну, понимаете? Увлекся. И это действительно важно. И это нелегко, родные мои. Это колоссальный труд, но это дорогого стоит. Я верю, что обновляя мышление, обновляя свое сердце, мы действительно увидим многое. Мы увидим результаты в нашем каждом служении. Мы, я верю, мы вырастем в этом году. Мы потрудимся, мы обновимся. Я верю, что этот пост даст откровение. Каждому даст слово в сердце. Я верю, что Бог действительно будет сильно действовать, потому что пост – это сильнейшее орудие. Аллилуйя! Кто еще сомневается, не сомневайся, все получится. Я верю, что действительно это будет хорошее и классное время. Я вот как даже привести трансформацию, есть вот гусеница, она такая, я всегда к ней так пренебрежительно относился, она такая скользкая, противная, но пройдя определенное какое-то время, она превращается в бабочку, в красивую бабочку, которая порхает. И за этим так, я как-то наблюдал этот процесс. У меня э, тетка занималась выращиванием вот эти вот коконы. Я помню, много этого видел. и... Когда эти бабочки уже потом начинали, открывались, уже летали, это так реально было классно и красиво наблюдать. Лето, вроде бы оно такое маленькое, но когда ты преобразуешься, это действительно классно и круто. Порхаешь смотреть, когда ты смотришь, как эти ребята меняются, когда они становятся другие, и ты понимаешь, слава Богу, Господь, спасибо Тебе, что в тот момент Ты дал мне силы обновиться, Ты научил меня, где надо промолчать. Ты научил меня этой сострадательности. Почему Иисус э, исцелял людей? У него была сострадательность родные мои. Он чувствовал. У него был. Он он мог понять и поставить себя на место этого человека. И нам очень важно тоже, чтобы понять кого-то, научиться ставить себя на место этого человека. Только так мы можем понять и почувствовать, что он переживает, что с ним происходит, э, как мы можем его ободрить, утешить. Э, подобрать нужное слово, чтобы Дух Святой к этому повел. И взаимоотношения, они очень важные. Я верю, что это начало нового. Все начинается с этого, и это постоянно. Второе, это 1 Коринфянам 16, 14. Думаю, как же, как этому научиться? На что нам опираться, чтобы нам уметь поступать по-новому? И апостол Павел говорит, в 14 стихе, что пусть все у вас делается с любовью. И Слово говорит, что пусть все. Не частично, ни к одному я так отношусь, к другому так. В тех делах я такой, в этих такой. Он говорит, что пусть все, что ты сегодня делаешь, оно будет с любовью. Каждый твой шаг, каждое твое слово, чтобы оно было с любовью. Это та истина, действительно, которая поможет нам меняться, которая наполнит и обновит нас, несмотря ни на какие свои амбиции, несмотря на какой-то свой эгоизм, а ради того, чтобы видеть новых спасенных людей. Я верю, что только любовь безграничная, Божья. Любовь, э, любовь Агапа, она покрывает все. Когда эта любовь, она касается, и пусть Дух Святой он поможет нам пережить это, коснуться, ощутить действительно ту Божью любовь, которую он нам показал. Я верю, что вся твердыня, всякое ярмо, оно будет разрушаться. И нам важно научиться, дорогие мои, вникать в себя. Нам очень важно понимать это. Изменения они не происходят снаружи, дорогие мои. Изменения они начинаются изнутри наружу. И чаще всего то, какой ты снаружи, говорит о том, какой ты внутри. Как бы ты ни рассказывал, что бы ты себе не говорил, в чем бы ты себя не оправдывал, что та, там не так, это не так, те мешают мне, там не такие. Послушай, ну Бога не обмануть. Слово Божье говорит, что от избытка сердца говорят уста. И я верю, что мы научимся, что в церкви Святая Земля большое сердце. Аминь. И филиппийцам, 2 глава, 4-5 стих, говорит, что «Руководствуйтесь не только своими интересами, но и интересами других. Ваш образ мысли должен быть таким же, как и образ мыслей Иисуса Христа. Аминь. Он говорит о том, что нам очень важно учитывать не только свою сторону, а очень важно понимать своего ближнего. Часто бывает, друзья мои, что э, с нами бывает несправедливо поступают. Кто-то тебя может наругать. И вроде бы ты прав, но... Тебе делают какие-то замечания, где-то поправляют, и происходит какое-то, знаешь, ожесточение, происходит какая-то обида, какой-то начинается протест. Но очень часто родные мы, мы просто не учитываем сторону второго человека, брат это или сестра, может у него случилась какая-то трудность, какие-то проблемы, и он не желая даже этого, так получилось, что происходит этот конфликт. Нам очень важно, друзья, учитывать тоже сторону второго. И Слово Божье нас учит об этом. И я верю, что когда мы этому научимся, когда мы научимся больше поговорить, э -э -э, говорить это слово ⁇ прости ⁇ наши отношения радикально изменятся. Нам так легко выйти на эмоции, нам так легко кого-то осудить, нам так легко поругаться. Но ну, почему тебе так нелегко тогда говорить слово ⁇ прости ⁇ Почему это препятствует тебе? Но ну, неужели Слово Божье нас об этом не учит? Потому что старого еще намного больше. Но та любовь, которая была проявлена на кресте, она покрывает все. Она даст нам силы обновиться. Она даст нам силы научить любить даже тех людей, которых мы сегодня не вмещаем в сердца. Мы этому научимся. Аминь. Я это в первую очередь себе говорю. Я готовился к проповеди и видел там небольшой ролик такой, где тоже один пастор говорил. Он сказал такие там сильные слова. Он говорит, Господи, научи меня жить, как я проповедую. Меня это так коснулось. И знаете, я хочу действительно сегодня жить так, как я проповедую, говорю это слово. Чтобы никакие эмоции, амбиции, они не брали надо мной вверх. Чтобы, что бы ни происходило, я верю в невозможное всегда. Я верю во всемогущего Бога. И я верю, что на жажду Бог приходит очень сильно. Нет такого, что Господь не может изменить. И я этому свидетельство. Если брать, какой я был, я думал, я никогда в жизни не изменюсь, но слава Богу за руководителей, за братьев, за наставников, за пастырей, за всех тех людей, ребят, которые принимали участие в моем взрослении и ходении с Иисусом Христом. Разное все было, но когда ты это проходишь, проходят годы, и ты сидишься, общаешься, я помню, Вадим, вспомни свой путь, как тебе было тяжело смиряться, проходить, но Бог давал сил. И сегодня ты реально имеешь благословение. И действительно, сегодня я реально имею благословение. Я никогда не думал, что придет этап времени, когда э, меня будут э, по, э, рукополагать на дякона церкви. Я никогда не мог себе представить, что я буду руководителем дома милосердия, что я буду вести за собой ребят, что через меня будут спасаться люди. Я думал, что у Бога план на меня совсем другой, но это я так думал. Бог думал совсем по-другому. И я так благодарен, благодарен старшим братьям, благодарен пасторам, благодарен церкви, благодарен великому и всемогущему Богу, что он давал силы в последний этап не оставлять, а делать правильный выбор. Никогда за все это время он не оставил меня ни разу. Я хочу тебе сказать, когда у тебя заканчиваются собственные силы, и ты стоишь на коленях, поднимая руки, говоришь, Господь, у меня нет сил, мне нужна твоя сверхъестественная благодать. Тогда Дух Святой так приходит, друзья мои, тогда начинает действовать Господь в твоей жизни, а не твои собственные силы, которых у нас не хватит. Задай сегодня себе вопрос, дает ли сегодня твое общение положительный вклад в духовное развитие Взаимоотношения в семье, в работе, в церкви. Показываешь ли сегодня ты своим примером, своим общением то письмо Христовое, о которых писал апостол Павел? Являешься ты действительно сегодня тем сердцем, в котором живет любовь? Нам очень важно понимать, родные мои, что все мы несовершенные. И очень важно понимать, что Господь нас любит, и Он сегодня тебя любит, такого, какой то есть. Важно не останавливаться, родные мои. Идти потихоньку, доверять Богу, доверять церкви. Она всегда поправит, как бы это ни было болезненно, она всегда направит и поможет. В каком бы состоянии я ни приходил в церковь, друзья мои, к пастору, думаю, сейчас ругать будет, да, будет ругать. Но это ругать, оно на созидание тебе и мне. Потому что оттуда просто пастор выслушал, говорит два слова. И ты понимаешь, что это слово, ну, Господа, что это слово, оно сегодня утешение твоего сердца. Это слово, оно дает тебе будущность и надежду. Господь говорит, только я знаю намерение о тебе. Намерение во благо, а не на зло, чтобы иметь тебе будущность и надежду. Аллилуйя. Я хочу рассказать одну историю и будем молиться. И у нас будет еще одно таинство, одно таинство это хлебопреломление. У одного богача был слуга, и он, он занимался у него хозяйственными работами. Строил дом, обустраивал это все, и богач его очень сильно любил. Он очень сильно им дорожил, но пришел, пришел этап, что слуга думает, наверное, пора мне как-то уходить. И когда богач об этом узнал, он говорит: слушай, я хочу тебя попросить еще об одном деле. Мне нужно построить дом. И он так думает, так не хотел уже это делать. У него были совсем другие планы, но он согласился. И этот дом он строил не так, как строил раньше. Когда он построил этот дом, этот богач пришел ему Взял эти ключи и говорит, держи, этот дом ты строил для себя. И тогда этот слуга очень опечалился и сказал, если бы я знал, что этот дом будет мой, я бы строил его совсем по-другому. Родные мои, давайте сегодня каждое отношение, каждое общение с братом, с сестрой, в работе, везде, мы будем строить так. Как будто мы это будем строить для себя. Чтобы с нами поступали так, как поступаем сегодня мы. Аллилуйя. Давайте подымемся. Боже, мы не хотим оставаться старыми. Господь, мы сегодня хотим, чтобы Ты дал нам силы обновиться. Чтобы Ты помог нам показать те вещи, те изъяны, которые нам мешают, которые тормозят нас, которые мешают переживать на Твое Божье присутствие, которые воруют Твое Слово, Великий Господь, Дух Святой. Мы так в этом нуждаемся. Мы просим Тебя, Святый Божий, благослови. Благослови, Боже, каждое сердце, которое сегодня пришло в Дом Божий. Обнови, исцели, наполни, прости всякое согрешение. Дай нам силы любить больше и больше, не останавливаться на этом. Во имя Иисуса Христа. Аминь.